Що у нас багато присутніх саме по питанню про недопущення скорочення ліжкового фонду стаціонарів Бухівській районної центральної лікарні, прошу переставити пункт, розглянути це питання першим пунктом. Хто за, шановні шану, хто проти стримується одноголого. Щодо такого, цього питання, ще раз наголошую, що це запитання про недопущення, скорочення ліжкового фонду стаціонарів Пугівської районної центральної лікарні. Ми запрошували Косенка Анатолія Павловича, виконуючого обов'язки у Пугівської районної державної адміністрації. На жаль, його немає, так? І невідома причина, чому він не приїхав. Не повідомили. Наступний запрошений це Олгова Махницька Агнеса заступник Что за столом? Нет, не ну, Верховная Рада. А, Нет. Нас, да? а, я бы провожу ну, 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 <взвут> за Запрошу до слова Беличенко Александровича, yes, Александрович, лекаря Украинской районной сокращения, да, которого мы не хотим, и я не. <сосит> как они, как они говорят непопулярные реформы, так и непопулярные реформы продолжают. Так эти непопулярные реформы продолжают, значит одна из процентов. 10.24 это 11 ноября прошлого года. Сократите из общего числа старая постановление, старая постановление, 80 коек на 10 тысяч, сейчас постановлено 60. Коек на 10 тысяч населения. Ничего не слышно. С учетом того, что 60 коек на 10 тысяч населения имеется в виду со всеми областными заведениями. То есть гематологическими клеями, таракальными, онкологами, то есть совсем. То есть последнее письмо, что нам пришло, что мы должны проанализировать. И нам пришла цифра 38 для района 38 коек на 10 тысяч населения. Сейчас, сейчас у нас в районе 370 коек. В общем. Значит, 165 коек у нас в Украине. 15 поев терапев терапевтических в Германовке и 195 получается побока. Значит, из них сократить нужно, ну, сократить, ну, как будто бы нужно, как будто бы нужно, да, по постановке, яку требует. 108 поек. 108 коек. Соответственно, за этими койками тянутся... Не, даже не, тянутся просто люди, безработницы, врачи, медсестры, санитарки. И, соответственно, <coughs> пока что может быть, ну это, наверное, неправильно сказать, или грубо, ну, я бы сказал, здоровье да, всех. Значит, вся э -э, установа висела на сайте долго-долго, ну, в кармине. И 22 декабря, ну, увидев эту постановку, да, я написал письмо в районную раду. И Агнеса Вячеславовна об этом знает. Из-за чего я сделал больше <кхм>, акцент, что такого делать нельзя. Потому что, вы знаете, в ходе предыдущих реформ у нас стало три ветки. Первичка, вторичка, то есть это больница с кольтами. Первичка – это то, что участковые врачи-терапевты, которые и семейные врачи. Стоматслужба, ну, за стоматслужбу, стомат служба, скажем так, отдельно, и скорая помощь ушла под область. Финансирование наше, у нас в районе это только первичка, вторичка и стомат поликлиника. Первичка, скажем так, встает на ноги. Встает на ноги очень, я бы сказал, тяжело. Почему тяжело? Потому что в тот объем помощи, который должен оказывать семейный врач, он очень большой. Сюда входит малые операции, ведение физиологических беременностей, лоросмотры. В общем, все должен делать один врач. Скажем так, переводя на стратегию, ну практически фельдшер, знаете, Василия? Никогда помощь фельдшера не считалась высокоспециализированной, да? Это обычно было... И врач, мне кажется, семейный, но это я касаюсь той реформы, которой я тоже не хотел, чтобы она была, да? Mm -hmm. У них должны быть уперечки дневные стационары, стационары на дому. То есть вот в том понимании, как у нас сейчас проходят в больнице иногда, к сожалению, пришли, сдали анализы, врач посмотрел сделали процедуры, ушли домой. Такого не должно быть. Если больной тяжело больной, значит он должен находиться в стационаре. То есть, если бы первичка на себя взяла эту функцию дневных стационаров, однозначно люди бы уже потихоньку к этому привыкли. А сейчас, получается, мы режем в очередной раз. Первичка еще на ноги не встала, а мы уже стационары взяли и закрыли. Значит, пришло, в общем итоге это все тянулось, постанова чинно, к сожалению. Но обидно другое, что финансирование нам за... пришло по субвенции уже на эти койки, сокращенные. И поэтому то, что я говорил здесь, за этой трибуной, по-моему, в сентябре на помню что мы просим деньги у всех громад, не только в Украинке, в Казани, в Абухове. И это все-таки надо было как-то продумывать, принимая бюджет. Я не знаю, может быть, вы и продумывали, и закладывали какую-то помощь для больницы. И вот пришла эта субвенция, которых денег нам хватает только на зарплату и на рахувание, ну, скажем так, зарплата и коммуналку. У нас нет ни медикаментов, ни послуг, ни ремонта всего оборудования, которое все абсолютно вышедшее, ну не вышедшее из строя, а морально устарелое. Значит, то есть в Раду мы обратились, и постоянно мы с Шушаковым, с Косенко говорим, как это сделать, и где это сделать, и стоит ли это делать.

Значит, постоянно в беседе с, с областной проспилкой э, охраны здоровья. Значит, сегодня я с ним встретился и было одно положительное, ну, на, на положительное начало, но ну, приятное мне что они подали в суд. То есть подала в, подал в суд э, на скосование цели Почему скансуально? Потому что я только что рассказывал, что еще одна служба не встала полностью на ноги и не может, скажем так, вылечить, да? Ну, в полном объеме. А то, где люди привыкли лечиться, его уже нужно закрыть. Значит, решение это поймается. Особисто, скажем так. Потому что постанова смерти идет по вертикали. Значит, решение целого. Мы не... В пятницу мы анализовали Лишко на Медраде. Дальше можно скоропить. По поводу БУМа детского отделения в Украине. Мы заканчивали с одной смыслю. Слава Ивановна, вы никуда не денетесь. Она спрашивала, буду ли мне уже искать работу или нет. Подразумевалось то, что все равно детское отделение, как я говорил в в сентябре, по-моему, да? Так как Украина находится за детское отделение, никуда это детское отделение не делится. Дальше. В Фейсбуке нашими врачами, по-моему, даже написан, написано э, обман. Сам. В Фейсбуке нашими врачами, по-моему, даже написан, написано э, обман. Самый настоящий, да? Значит, терапевтическое отделение остается 10 кое. Не остается, остается 20 кое. Это если будет эта бесконечная давка, то остается 20 кое. То есть там не теряется ничего. Значит, неврологическое отделение, которое мы говорите на модерале, из-за чего мы его собирались переводить в обухо. Потому что реанимационное отделение только в обухо. И травматологическое, и то есть вся экстренная помощь, все отделения экстренные, ургентные, находятся там. И я, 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 я привел это на своем примере, что я не хотел бы, чтобы я или мои родственники поступили после травмы в реанимацию, допустим, с кровоизъянием, с да? <coughs> в тяжелом, ну, в коме, но там это надо полежать три дня. Вышли с комы, куда ехать? Дальше сесть, лечь в машину, и торабатывается с в Украине. Вот кто? Я бы не хотел меня кататься туда-сюда. А здесь реанимационного отделения нет. Вот из этих соображений. И то я говорил так. Вот сидит мне общество. Как вы считаете, говорю, может ли быть неврология в обухове? Сказали все, да, особенно узкие специалист. Вот это все то, что было на Магране. И было озвучено даже церковь, возможно сокращение пяти коек акушерских, пяти коек гинекологических, и остается там 40. У нас на 70 тысяч населения 5500 500 с чем-то хвостиком родов. <coughs> с Гуровки, вчера у нас была там на в области. На 57 620 родов. Мы с Валентиной Михайловной не боремся, чтобы люди не ехали в Киев, а рожали здесь. <coughs> Потому что Валентина Михайловна сделала там в двух отделениях здоровенных. Ремонт такой, что там лучше, чем у меня дома, скажем так, в холодной квартире. Поэтому вопрос о сокращении пока что закрыт. Ну, как закрыт? Я надеюсь, что, ну, во-первых, мы никаких писем, во вторых нет ни одного наказа. Как с Оксаной Александровной мы говорили, Александр, <клышь> будут наказы, давайте нам. Нема наказов. Наказы я говорю, выдаю одна людина, я, пока что я. Буду не я, будет кто-то выдавать А буду выдавать. <coughs> вот такая ситуация. То есть положительная новость в том, что значит, вся та написана о на сокращении, его нету. Пока что. Германовка перекрывала дорогу. <coughs> Перекрывали дорогу под шумок своих паив. Они делают паи, что-то там еще, ну и заодно подвернули сюда больницу. Ну, дело такое. Вот это они перекрывали дорогу. Ну, это было... Приезжали ко мне 24-й канал, рассказывали все то же самое, что нету сокращений. Сейчас. На сейчас, потому что сказали, что с 1 марта. Германовки нету, потом начало говорить, детского отделения нету. Не в родок ее перевели, уже все сделали. У нас финансовая как мы, мы субвенции у нас есть на зарплату и коммунал до конца года. И район, район нам додал дал 2,5 миллиона. И мы вышли на сумму в 34 миллиона. В прошлом году было у нас 39 миллионов. При этом еще в мае поднимется еще раз зарплата. И в декабре, по-моему, еще побольше пора больше Игорь Александрович, ну, наши жители места... Ви вже бачите по кількості присутніх на засіданні виконкому і ще скільки ж не змогли, а може і більше прибули сьогодні. Жителям міста України доволі Ви Приглашають ко мне і якщо будуть накази, ви мене приглашаєте. Ні, розумію. <клухи> Дивіться, громади міста хвилюють ті питання, які дійсно були озвучені на раді е, в лікарні я сказав, 15 числа. Да. Значить, було там сказано так. Закривається дитяче відділення, неврологічне і приймальний покій. Ви можете нам чітко зараз сказати? Скажіть мені, на нараді були питання, які аналізувалися люди. Я вам чесне слово говорю. На mm -hmm. нараді була і не лікарна. Ми дала на нараді? Mm -hmm. Ні. Но ну, это обговорение, это так, обговорение. Типа. Я бы сказал за лишка. За то, что среди металлогии. Неврология территориально уже не помещается, к сожалению, в руку. Можно? А два отделения нет, это все. Будь ну, ласка, Владимир. Шевченко Алексей, депутат Минской Рады. У меня это питание, вот 38 человек вам уже надошло? 30, 38. 38 поев ну, на 10 так? тысяч населения. Это вам надошел, так, ну, скажем так, такие наказания? А наказ є, що саме 38 якийсь. Ні, це. Ну, так, звідки видно? ця цифра? Соно здраву. А, ну тобто то прийшла постанову. То, на Буківській. Це не наказ. На... Це не наказ. На... Це навіть аналіз на 38 поїв. Ну, на Буківській І За чого ви 7... зараз не лапіруєте? Це, 5... на... це на 10 тисяч населення. На 10... right? да, на а скільки на 53,5 зараз. Скільки? 53,5. Це цифра якого року? сегодняшнего дня 53,5 на 10 тысяч населения у нас есть больше. Хитис на селой. По статистике 69 тысяч 300 человек у нас население. Нас. Район. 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 Да. Район, район. Район. Да. Район. Район. Еще на питание. Нельзя вообще считать, взять Украину, будет еще хуже. Не, не, ну, тут если, питание, взять, и... если взять 15 тысяч на населения Украины, эти показатели надо, ну как... Не, ну это, это на районы, не правильно? Да, да, это не, все, это все районы... исключительно за районы. Не, так,

На цей До районної ради, коли направу. До мене, так ну вот сидить Огнеса Вячеслав, но все время в Ми... Воно все, весь час питання розглядається. И тормозится. Я извиняюсь, так... Агнеса Вячеславовна, розглядається і тормозится. Ми два місяці, немає наказания одного рішення. нашого, і я... Давайте я так, до Ігоря Олександровича, чи є запитання, і тоді ми продовжимо <риві> далі обговорення. Тобто ми будемо продовжувати далі обговорення. Будуть виступаючи, будуть які Агнеса В'ячеславна виступати, ще будемо здавати питання. До <риві> Ігоря Олександровича поки що немає. Завітання. Але я ж хочу все-таки наголосити, що цих грошей вкрай недостатньо. Поэтому бажано, щоб кожна громада минулий рік козин 100 тисяч. Місто ну, думків місто мало, ну теж 100 тисяч. Це було харчування. Так? Це, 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 не, не, це, в, в жовтні ми писали сюди листа, щоб дали кошти на харчування в тому числі і на обладнання. Бо лист на 200 тисяч. Ну, далі я не знаю, як там вирішують ну, питання. Ці. Казати, що з наступного року може заложити. Я не знаю, бюджет закладали, не закладали, цю допомогу. Допомогу цільову.

Район дал 12,5 А потому что они уже просчитали. Постановление пришло 25-го А бюджет приймали. Гораздо пізніше. Бюджет вон если бы ну, это ж будет, что я против, против них не всех. Нет. Медикаменты, мы ну, уже говорили, нам район дал 2,5 миллиона, которого нет. Да. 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 да, да, И мы это публикуем, и мы это публикуем все на Буховском крае до 10 числа каждого месяца. Да, свои выдатки, свои выдатки, свои выдатки, субъекции мы публикуем, вот вся субъекция, что надо, да, мы публикуем, на сайте районной администрации и в Абуховском крае. Да, Игоря Александровича, да, давай. Да, я через неделю я ухожу в отпуск. То есть ничего, нет, я помог. ничего без меня не примет. Все. Детское кто Сейчас нет. Когда дакка будет, какая давка будет дальше, дальше будем собираться опять тут, потому что мне нужна поддержка. Мне. Мы вам не откачиваем, мы придумываем. И финансовая, значит, и финансовая поддержка людей. Да что, дорогу, а поддержка от это гроши. И, когда вы планировали бюджет, нужно было закладывать эти все А, да. это не пройдет, все у вас лежит ну, да, а нас, а Вячеслав, все что там в районе? Дякую, Юрий Александрович. А